Таке російська великодержавність. Про це та інші аспекти українсько-російських відносин журналісти програми Країна онлайн спілкувалися з керівником проєкту Петро та Мазепа Олександром Нойнецем. Зараз ця розмова до вашої уваги. Вітаю, друзі! Це країна онлайн. Сьогодні з нами Олександр Нойниц, один з ідеологів. Руського націоналізму в Україні та автор сайту Петри Мазепа. Вітаю вас! Здравствуйте. Сподіваюсь, розмова вийде конструктивною і не доведеться обмінювати вас сьогодні на 10 тисяч доларів. Утім, чи дійсно сьогодні є місце для русських націоналістів в Україні, які працюють не на Путіна? Ну наскільки я можу судити, по собі да єсть. Як виглядає структура руського націоналізму в Україні? Наскільки сильно вона залежить від російських колег? І взагалі наскільки це конструктивне сьогодні об'єднання? На самом деле сама идея русского национализма на Украине, она нова. Ну вообще как бы идея русского национализма, она и в России относительно нова и э, является так, таким довольно субкультурным движением. Э, почему она появилась на Украине? Потому что наконец-то появился какой-то запрос, то есть социальный. До этого Юго-Восток был занят тем, что э, вот те люди, которые были русскими, они активно считали себя советскими и поэтому поэтому голосовали поровну за коммунистов и партию регионов и вообще как бы не интересовались никакой русской повесткой дня. В связи с последними событиями про коммунистов все стало понятно, про партию регионов все стало еще понятнее. Вот. И люди поняли, что ну, не все люди Юго-Востока, но очень много людей Юго-Востока поняли, что они как бы совсем не так любят Януковича и Путина, чтобы как-то сливаться с ними в экстазе. Поэтому Появился запрос на, собственно, русский национализм. Причем не на русский национализм, как. Э ватники, медведи, балалайки, морожка, туесок, а именно интеллектуальный русский национализм. Потому что, собственно, запрос этот и появился среди более интеллигентных таких слоев населения, более образованных. Потому что ну, люди посмотрели, что национализм это здорово. Украинский национализм это, в общем-то, здорово. Но э, население Юго-Востока, но ну, оно не чувствует себя украинцами, как украинцами. Вот Бандера, Вышиванка, вот это вот все совершенно чуждо. Как бы Киевская Русь, она в Одессе и Николаеве ее не было никогда. Одессы. И э, все эти УНР, ЗУНР тоже не имеют к Одессе Николаеву, например, никакого отношения. То есть сегодня Путин та э, национализм русский, э, чьи Российская Федерация та национализм, это не синонима? Ну, несмотря на как бы, попытки Путина выучить слово «русский», э, синонимами они все еще не являются. Русские националисты, но э, ну, они, в общем-то, и в России разделились довольно ярко на тех, кто за путинские такие националисты, и тех, которые как бы, просто русские националисты. А в, в Украине я не встречал за путинских русских националистов. Сегодня дети дети российских организаций в Украине закадают спевпрасию с террористами, чьи взагали э, в Сепаратизмі на вашу думку, сьогодні це загальне явище чи все ж таки це окремі випадки? Якщо ми говоримо про російських організацій, то РНЄ, наприклад, які. даже Да, да, я совершенно как бы честно считаю, что пророссийские организации на данный момент на территории Украины все так или иначе связаны, сотрудничают с какими-то соответствующими силовыми органами в России. Собственно, насколько я могу судить Вообще, как бы, вот все эти ошметки структуры РНЕ, они и раньше как-то, как значит, финансировались Кремлем, но ну, по, по очень остаточному принципу, и люди там про Бали. А сейчас как бы, у Кремля появилась необходимость как бы, поднимать агентуру, и вот все, что у них было, они как-то и поднимают. И это приводит к довольно таким смехотворным историям время от времени. Вот в Запорожье совсем смехотворная история с русскими. Ну, они не русские, они советские. Они, в общем-то, и не называют себя русскими. Сегодня эти радикальные Експерти можуть казати, що ми бачимо, до чого призвела російська мова, яку там, не забороняли умовно на півдні та сході, потакання радянському спадку і так далі. Ми бачимо сьогодні певні сепаратистські та терористичні дії. Чи є вирагітність сьогодні, що буде заборонено всеросійське і Кисельов дійсно стане провісником цих тенденцій в Україні, чи ні? Когда мы говорим российское, мы говорим российское или русское? Ну, как если мы считаем, что нужно запрещать российское, ну да, в целом, как бы в рамках вот этой информационной войны, да, я склонен считать, что э, на данном этапе даже информационная политика, она уже мы говорим не о свободе слова, а об информационной войне. Поэтому запрещать российское, да, нужно запрещать. А насчет запрещать русское... 23 года Украина занималась политикой украинизации, как бы не скрываясь, наши националистические украинские партии называли свою политику политикой дерусификации. Получалось не очень. Сопротивление на государственном уровне политике дерусификации, ну я не видел. Вот, и соответственно. И даже несмотря на то, что как бы статистика даже русскоязычных школ на юго-востоке она падает, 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 э, люди все равно остаются русскоязычными. То есть хоть и кол на голове тишине, все равно остаются русскими. И наоборот, я вижу, что усилия как бы, радикальных националистов украинских, они, приводят, они, собственно, и приводят к этому взрыву. То есть, большую, огромную часть сторонников сепаратизма, они, она, конечно, подогрета из Кремля, но не меньшая часть сторонников сепаратизма, она подогрета усилиями как бы, госпожи Форион, например. Вот. То есть как бы і она не скривається, как бы, если внимательно почитать ее текст, ну она сепаратисты есть. Она призывает людей отделить юго восток. Она призывает там насыпать дусти на корінні зуби любит. Як так вийшло, що Путін і Москва стали центром російського мира? І наскільки це правда? Сьогодні є певні пропозиції, що треба там робити осередком а, всього руського та славянського Київ для того, щоб відокремити. татарскую, азиатскую орды в выгляде Москвы, насколько это может быть реально, и чему я таки размогу? Это, в общем-то, фантазии. Ну, то есть мы все равно говорим о каких-то интересных фантазиях. Было бы хорошо, если бы вот внезапно мы возвратили здесь Киевскую Русь, и все вот так вот зацвело в едином порыве. Но оно не зацветет, потому что э, у нас здесь как бы есть действительно очень много русских, русскоязычных людей, 15 миллионов. Но там в России русских э, и русскоязычных людей, ну их как бы 150 миллионов. И, ну да, конечно, у них огромные проблемы, они не имеют собственной политической субъектности, значит, вообще слово «русский» Путин выучил только, как бы, пару месяцев назад, но, тем не менее, ну, они останутся «русскими». То есть даже если, э, если на Украине в условиях того, что э, русских не больше, там, по самым оптимистическим подсчетам, не больше 30% они остались русскими, то и в России они останутся русскими, даже если там все залито джиками по самую маковку. Поэтому ну, нельзя говорить о том, что русский мир будет здесь, а там будет какой-то другой татарский мир. Нет, он тоже будет русский. А кажучи, Путину э, потребнее крепостные, крепаки э, мовницы. Может быть, это правда? Или все что это геополитика и борьба с НАТО? Если мы говорим на любом авторитарном резюме, то ему нужны крепостные. Вот. И понятно, что когда Путин говорит о том, что, ну, переходит на риторику русских людей, то он это делает не потому, что он внезапно прочувствовал э, в себе такие русские корни, как бы всю жизнь не чувствовал, а тут начал. Идея в том, что нужно кинуть какой-то пряник русским людям. Ну, и вообще, как бы, исторически, если мы посмотрим на историю, как бы, правления Путина, то э, она заключается в том, что периодически кидать разные пряники разным людям. Но просто, э, там, ну, я не знаю, армяне и чеченцы, они как бы умный народ, поэтому им нельзя говорить о том, что они великий народ и все остальное. Они сами в курсе, что они великий народ, им надо деньги давать. А русских много, на всех денег не хватит, ну и они по большому счету глупы, им нравится, когда их гладят. Вот поэтому Путин их гладит, потому что это дешевле. И получается, как бы, ну да, эффект есть, как бы, они закричали, что вот, ура, наконец, Крым наш, победа. Это сработало. А Чи не вважаєте ви, що вже час формувати політичну націю в Україні, тобто місце, де е, не всі там носять шаровари чи п'ють чай з самовару? А все ж таки, це сукупність людей, які бажають жити на цій території, е, якісь е, загальні закони діють, і все нормально. Чи дійсно сьогодні треба е, продовжувати це протистояння і вирізняти е, русських сьогодні з е, маси інших українців? Давайте представим. Конечно же, где-то в отдаленном будущем было бы неплохо, и даже было бы здорово, если бы существовала политическая нация украинских людей. А в еще более отдаленном будущем было бы неплохо, если бы существовала единая политическая нация землян, например. Ну, против какой-то политической нации марсиан, например. Однако исторически мы видим, что ну, человек в первую очередь воспринимает мир как бы понятиями лично самого себя, эгоистическими. Значит, развитие вот этого человеческого эгоизма ⁇ это восприятие мира понятиями семьи. Развитие дальше ⁇ это развитие понятиями там, своих. Вот свои ⁇ это обычно нация. И нация, но ну, она как бы имеет свои симптомы. И этот симптом ⁇ это как бы культурный код и язык. И, соответственно, ну вот у нас есть как бы нация русских, и люди, людям в рамках нее просто комфортно. То есть, ну, я как бы патриот Украины, но мне правда не нравится в Львове. То есть, я понимаю, что это отличное место, отличный город, культура и все такое. Мне там не нравится, я там не дома. Вот. В Запорожье я дома, в Донецке я дома, в Одессе я дома, ну, чуть меньше дома. Вот. И, соответственно, ну, то есть, вот моя земля. Было бы хорошо, если бы мы перешли к диалогу с украинскими националистами, и, в общем-то, у нас отлично он с ними налаживается, но, тем не менее, говорить о том, что вот мы сейчас все вместе ринемся и построим к следующему году украинскую политическую... Націю ні, ми її не построїмо. На вашу думку, російський націоналізм в Україні сьогодні може бути корисним для українців? Чи все ж таки це конфлікт, який ніколи не буде вирішено? Дуже стисно, щоб я розумів, Україна може використати російських націоналістів, хоча б для того, щоб відірвати російськомовне населення від Кремля сьогодні чині? русский национализм в Украине – это спасение для Украины, как я считаю, на данный момент. Потому что риторика Путина в рамках этой войны заключается в том, что русских людей обижают, а он придет и их спасет. И если Украина со своей стороны предоставляет только риторику пани Фарион о том, что нас всех надо выгнать, то Путин прав. Вот. А если со своей стороны мы имеем здесь общину русских людей, которые говорит, Путин, уходи, нам здесь лучше, чем не надо нас спасать, уходи, спасай кого-нибудь другого, например, жителей Волгограда. Тогда вся риторика Путина разбивается, тогда он не имеет идеологических никаких оснований к этому вторжению. До речи, субъективно, на вашу думку, да сегодня краще русским в Украине, чи в Волгограде, чи в Москве? И действительно может быть правдой закидание певни до Путина и Кремля, политики, борьбы с властным русским народом. Ну, я, маю наверное, в Азии простанноклый Кавказу, простанноклый, там, Средней ну, вот, Азии, которые активно... Я, там, я понял. Ну, ну вот я, я наверное, какие-то обидные слова для Львова сказал о том, что я себя там дома не чувствую. В Москве я себя не чувствую дома совсем. Вот Москва совсем не город для русских людей. Они там как бы устраиваются и становятся московскими сразу же. В остальных местах России как бы чуть-чуть более русская какая-то атмосфера. Вот. Ну и как бы о чем здесь говорить. Путин строит российский национализм. Он не русский. Он не основывается вообще на идеологии э, какой-то помощи русским людям. Он строит идеологию многонациональной помощи. И вот э, Чеченец должен быть в одной семье с э, россиянином. И, соответственно, вся, вся вот эта вот семья, ее задача как бы расширяться максимум. А о том, что здесь как-то будет хорошо, при этом будет русским, ну, нет, им не будет хорошо. Потому что в России после Следовательно, задвигаются именно э, русские националисты. И именно для них создана 282-я статья, по которой они, в общем-то, сидят за свои мысли и преступления. Поэтому ну, я не вижу причин э, русскому человеку покидать страну, в которой нет 282 статьи, ради страны, в которой она есть. Вот и вся моя идеология. И на останок, э, на вашу думку, после пути в и на сходе Украины... Э, Чи може бути момент повернення до теми дійсно братських відносин з Росією, що доки там царю Путін сьогодні це неможливо? Пока там царит Путин, это невозможно совершенно, потому что, как бы мы ни старались, у него есть своя информационная повестка, его информационная повестка будет война. А, но и даже с уходом Путина это займет очень много лет, пока мы вернемся к цивилизованному диалогу. Александр, я вам дякую. На жаль, 10 тысяч схоже за все за вас не дадут, и тем поспелкуватись, я действительно был цикан. Дякую. Жаль, я надеялся на эти деньги. Это была Украина онлайн, побачимось. Бывает.